Мы не знаем, когда мы умрем. Люди, игравшие со своими детьми, умерли. Люди, которые шли по дороге жизни, умерли. О чем думают люди, сидящие в кофейнях перед домами, обсуждая людей, покушаясь на их честь? О, люди, мы не знаем, когда мы умрем. Отправимся в последний путь и покинем эту мирскую жизнь. Клянусь Аллахом, не проходит и дня из нашей жизни, чтобы мы не проводили кого-то или стояли у могилы какого-то, прощаясь с ним и делая наставления. Когда спрашиваешь, как он умер, отвечают: клянемся Аллахом, о шейх, у него ничего не было. Клянемся Аллахом, у него не было болезней. Люди обращаются в больницы из-за простых болезней и умирают. Мы не знаем места наших могил. Как же мы можем чинить несправедливость и порочить кого-то? Ведь мы не знаем места перед Аллахом и то, когда отправимся в последний путь из мирской жизни. Как мы относимся к людям и их чести? О, уважаемые братья, солнце этого мира сядет, и сообразительным будет тот, кто подчинил свою душу и работал для того, что будет после смерти. Ты умрешь один, и будешь похоронен один, и уйдешь в последний путь один, и предстанешь перед Аллахом один. Не думай, что сможешь откупиться, даже если ты отдашь все богатства этого мира. Тебе не поможет ничего, кроме твоих деяний. Также не будь убежден, что своими делами ты сможешь достичь рая, ширина которого равна ширине небес и земли. В то время как ты посягнул на честь такого-то, говорил о таком-то, сплетничал о таком-то, я предостерегаю тебя от того, что настанет день, когда ты захочешь вернуться в утробу своей матери, но не сможешь этого сделать. Также сейчас, в этой мирской жизни, я хочу предостеречь тебя от того, что придет день, когда ты будешь бессилен перед тем, к кому был несправедлив, тем, чью честь ты попрал, и тем, о ком сплетничал, тем, о ком говорил за спиной и порочил. Я предостерегаю тебя от того дня, когда ты будешь неподвижным мертвецом и будешь не в силах сделать что-либо. Помиритесь друг с другом в этом мире. Сказал великий Аллах: горе каждому сплетнику и обидчику. Сказал великий Аллах: горе, Уэйль. О, уважаемые братья, это долина, по которой течет гной из ран обитателей ада. Гумаза — это тот, кто сплетничает. Люмаза — это тот, кто порочит людей и затрагивает их честь. Раб придет в судный день, и перед ним поставят его книгу деяний. И он увидит в ней прелюбодеяние, распитие спиртного, воровство и ложь. Он обнаружит в ней ослушание родителей и увидит там такие грехи, о которых даже не знал. Он вернется к великому Аллаху и спросит: «О Господь, откуда у меня все это? О Господь, я не совершал прелюбодеяния, не распивал спиртного, я не воровал, не обманывал, не ослушался родителей. О Господь, всего этого я не делал». Тогда ему покажут, что тот, о ком он говорил сплетни, прелюбодействовал, воровал или пил спиртное, тот, кого он порочил за его спиной, поменял это на его благие дела, и будет приказано бросить его в огонь. Тот, кто прелюбодействовал, воровал, пил спиртное, поменял свои грехи на его благодеяния, а он молился, постился, выстаивал дополнительные молитвы и совершал благое, и будет приказано бросить его в огонь. Остерегайтесь же, люди! Остерегайтесь же, люди! Помиритесь между собой до того дня, как не принесут пользы имущество и дети. Помиритесь до того дня,
Как ни богатство, ни сыновья не принесут пользы никому, кроме тех, которые предстанут перед Аллахом с непорочным сердцем. Если ты совершил какую-то несправедливость к своему брату, или совершил ошибку по отношению к нему, или сплетничал о нем, и наговорил на него, попроси у него прощения до того, как уйдешь в последний путь. Сегодня мы можем услышать, как умер такой-то. Он никогда не болел и не ходил в больницу, однако он умер.